для чего мы с вами сегодня делаем эскиз нашего участка? Ребятки, для чего нам нужно? Перепрыгивать и перешагивать. А еще можно между ними ходить будет, да? Мы с вами рисуем сегодня эскиз нашего зимнего участка. Да? Что мы такое с вами нарисовали? Лабиринт. А это что закрашивала Алиса? Чашка будет.